Из всех богов, рожденных пустотой, великий воин, став владыкой Неона, воссел на троне яркою звездой по всей планете, учредив свои законы. Но возжелал великий бог, чтоб с ним другой делил чертог, и из хрустального нутра, из чрева бога вскоре вышел его близнец. И света мрак, из правды ложь он сделать смог. Но до поры два близнеца вражды и распри были выше. Шло время, зло дало ростки, забвенью предавалась правда. Всесильным стал близнец, изгнал он прочь родного брата. Не в силах одолеть напасть, тот кинул клич, ища героев, и вышел зверочеловек, что мудр был и помыслами чист. И из людей явились смельчаки, их было трое. Как глуп был я душой, желая брата, проклятием обернулся славный дар. Воссоединение наше цель отныне, в тьме нанесем отчаянный удар. И был жестокий бой. Двойник повержен, гневом одержимым местью чинили силы зла. Мир надвое порвав, они злодея в сон волшебный погрузили. Тысячелетие миновало, и вскоре новая война сердца бойцов воспламенила. Очнулся брат, порвался тьмы покров, и пошатнулись бытия устои во имя единения двух миров. Планете призваны служить герою.